коми народная сказка «Девочка ростом с веретено». Парма у нас морем, океаном разлилась, елки, сосенки плещутся, березовые водоверти на дно утягивают, осиновые омута глыбью стращают. Корабли лесами плывут, нигде им места нету, куда ни глянь, везде мокро. А там, где сухо, жили-поживали старик да старуха. Жили не тужили, дочку к себе прижили. А девочка ростом с веретенка. Время идет, а она не растет. Ну, мала так мала, сойдет и такая. В ближнем лесу Йома-баба хозяйничала. Все зверье, весь птичий народ в услужении у нее был. Увидала она как-то девчонку с веретенка, не взлюбила ее за малый рост, захотела сосвету сжить. Приходит баба Йома к старику со старухой, дочку-крохотулечку сватает за своего сыночка с чунь-росточка. «А где же он, парень-то твой?» — спрашивает старик. «Хоть бы показала». «А он дома сидит, за хозяйством глядит. А на кого же я хозяйство-то оставлю?» «Да кто ж так, не глядя, дитя свое отдает?» Старики удивляются. «А не отдадите, я вам дверь запру, дымоход заткну!» Грозится сватья. «Ну, все тут задохнетесь вместе с девчонкой-веретенкой своей!» «А у меня про тебя кол имеется!» Дед ей. «Железный, 3 пуда тянет, с тебя хватит!» Взвизгнула Йома, полезла на крышу трубу затыкать. А девочка-крохотулечка говорит старикам: «Чем враждовать, лучше меня замуж отдать, чай не пропаду». Старики погоревали, да отдали. Йома-баба обрадовалась, схватила девчонку и поскакала через пни, колоды, буераки, ветровалу. «Как я их, — говорит, — стариков-дураков-то твоих облапошила! Нету у меня никакого сыночка с чунь-росточком!» Притащила Йома-баба девочку в избушку на своих куриных ножках и говорит: «Вот тебе, сношенька, первая работа, моя-то забота. У меня в густом лесу овцы пасутся, иди, постриги их». Пошла девочка к овцам, а по дороге завернула к своей тетке ворожей. Тетка ворожея учит ее: «У Йомы не овцы, а волки, они съедят тебя. Я слово заговорное дам тебе. Ты залезь на елку, чтоб не достали волки, и кричи им: овцы, овцы, все сюда, шерсть с себя стряхните, мне оставьте». Девочка так и сделала. На елку влезла, заговорными словами волков скликала. Те прибежали, шерсть с себя стряхнули, зубами пощелкали и убежали голые раздетые. Приносит девочка шерсть бабе Йоме, а та глазам своим не верит. «Ну и диво, ну и чудо! Чего же они тебя не стали есть-то, овцы проклятые? Ну я им хвоста-то подкручу. Ладно, сношенька, иди к моим коровам-буремкам, подай-ка их». Девочка за дверь, а баба Йома от радости прыгает, в ладоши хлопает. Девочка-пострелочка, попалась! Коровам девочка пошла, снова к тетушке зашла. Не коровы у нее, а медведи,
говорит тетка ворожея. На них у меня тоже заговорные слова есть. Надо на сосну влезть. Влезешь и кричи: коровушки, буренушки, горькие головушки, ко мне торопитесь, сами подоитесь, молочко мне оставьте. Она так и сделала. Набежали косолапые медведицы, ревут, кору на осинах дерут, подоились и разбежались. А баба Юма молоко увидела, руками всплеснула. Что ж за коровы у меня дурные? Что ж они не разворвали-то тебя? Ну, я и уши-то пообрываю. Села Юма на лавку, причитает. Ой, я, зубы мои, зубы, день и ночь болят, свербят, ни одного не осталось. Не могу я грызть ни морковку, ни девчонку. Иди-ка ты, сношенька, к моей сестре, попроси Шерден. Девочка с веретеночка к тетке сошла, ворожея, и говорит ей: Юмина сестра зубаста, клыкаста, а у меня на нее заговорных слов нету. Зато дам тебе на берушку со смолой, брусок, да зуб, чесала. Пригодятся. Пришла девочка к избушке сестры Юмы и зовет ее. Баба Юма, сестра Шерден просила. Косматая зубатая Юма выглянула в окошко, да зовет. Заходи, девочка, веретенка, будет тебе Шерден, да. В избу завела, на лавку усадила, дверь затворила, а сама в голубец спустилась. Слышит девочка, Юма-баба там зубы точит, сама хохочет. Вскочила хрохотулечка, да в дверь, а та не отворяется. Девочка и маслица под пяточку подлила. Дверь открылась, не скрипнула и не рыпнула. Выбежала девочка, а на нее птицы налетели злой тучей, крыльями бьют, норовят глаза выклевать. Девочка зернышек им дала, птицы и оставили ее. Побежала она обратной дорогой, через пни до буераки бежит, к деду с бабкой спешит. Юма зубы наточила, а девчонке-то и след простыл. Зачем ты ее отпустила, проклятая? На дверь накинулась. По что не закрепела и не зарыпела? А дверь ей отвечает. Век с тобой живу, доброго слова от тебя не слыхала, а девчонка маслицем меня угостила. Баба Юма на птиц напустилась. По что ей глаза не выклевали? Мы девчонку не обидим, она зернышки нам дала, не то что ты. Заскрипела Юма зубами точеными, кинулась следом. Вот-вот девчонку нагонит. Та услыхала и кинула чесала. Ен мой, Ен, пусть вырастет лес позади меня, впереди Юмы. Зашумела, затрещала, густой лес встал, птице не пролезть, зверю не прошмыгнуть. Попрыгала Юма на одной ноге, поскрипела зубами, клыками и за топором в избу поскакала. Вернулась и давай рубить, крушить дебри еловые. Рубила, просеку пробила. Тут я спрячу свой топор, говорит. А птицы прыгают по веткам и дразнят старую коргу. Не прячь топор, неси во двор, сын Экса придет, твой топор найдет, сын Боярский придет, твой топор унесет. А Юма злится. Вертихвостки, все бы они летали, все примечали, не глаза, а гвозди. Размахнулась Юма, да как швырнет топор. Топор летит, в облаках свистит, прямо возле избушки упал, чуть куриную ногу не зашиб.
Йома дальше бежит, через бурелому перескакивает. Девочка-крохотулечка бросила брусок и говорит: Ен, Ен, пусть позади меня, впереди Йома гора вырастет. Земля загудела, заходила, вытолкнула наверх гору высокую. Йома натолкнулась на нее, на лбу шишку набила, зубами заскрипела. «У-у-у, зачем же я топор-то закинула?» Прыг, скок к избушке побежала, топор схватила, вернулась, стала им долбить, гору крушить, долбила, дорогу пробила. Спрячу-ка я топор под камень. А птица-то тут как тут. Не прячь топор, неси во двор, сын Эксы придет, твой топор найдет, сын Боярский придет, твой топор унесет. Вертихвостки глазастые! Размахнулась, да и швырь. Топор упал, по куриной ноге попал. Изба подхватилась, и ну бежать, на одну ногу хромать. Бежала, да в речку вычегду бухнулась и утонула. А Йома вот-вот девочку догонит. Та бросила на берушку со смолой и говорит: Ен мой, Ен, пусть впереди Йомы смоляная река разольется. А в попыхах-то девочка-веретеночка совсем забыла сказать, что речка позади нее разлилась. Разлилась речка, Йому смолой залила, ни взад, ни вперед, а на другом берегу девочка в смолу угодила. Обе выбраться не могут. Летит ворона, брюхо серебряно. Девочка кричит ей: «Тетушка Воронушка, скажи моим, пусть дочку из смоляной реки выручат, от Йомы спасут». Ворона полетела, на ограду села, стала деду с бабкой каркать. Да вот беда, ворона-то больно картавая попалась. Картавила, да старики ничего не поняли. «Лети себе, балаболка!» Дед ей. Обиделась ворона, улетела. Видит девочка, ворон Кырныш летит. «Дядюшка Ворон, скажи моим, пусть дочку из смолы выручат, от Йомы спасут». Ворон полетел, на ограду сел, да все по порядку растолковал. Значит, Так, летел я, все летел, да летел. «Да ты толком скажи!» дед ему. Кур-кур, летел я, вижу, девочка-веретенка с Йомой бабой в смоляной реке сидят. На выручку спешите, железный кол прихватите. Старики кол железный подхватили, к дочке заспешили. Прибегают, а Йома-баба плачет да причитает: Ой, я, свадьба, сватья, мы с дочкой спортили платье. Как теперь в гости-то к вам пойдем? А старик ей кричит: «Бегу, беде помогу!» Размахнулся, да как ее 3-пудовым колом треснул, что Йома в смолу нырнула, до сей поры не вынырнула. А девочку-крохотулечку свою вызволили из смоляной реки, отмыли, отстирали, обогрели, приласкали. Больше старики не знаются с нечистой силой, а железный кол, как железный солдат, за дверью у них стоит. Так, на всякий случай.